Представьте себе, музыку сделайте погромче на своем компьютере и позвольте себе музыку слышать так, как это созвучно вашей душе. И сегодня мы принесем в этот костер каждый что-то свое. Свои обиды, свои незавершенные дела, свои вредные привычки, свою боль. И все то, с чем захочется расстаться в этот замечательный день. И рядом с этим замечательным костром. Потому что то, что созвучно нашей великой истине, то, что нам нужно, то, что в душе и в сердце, останется с нами навсегда. И мы не сможем потерять то, что действительно принадлежит нам. А то, что нам не нужно или не принадлежит, будет предано сегодня костру. И прямо и безоговорочно мы отнесем туда все, что нам мешает двигаться, что нам мешает расти, что нам мешает быть лучше, счастливее, удачливее. И спустя некоторое время мы все увидим, как легко и приятно сбрасывать груз души, как легко и приятно отказываться от всего лишнего. Позволим телу занять удобную позу, положить руки на колени или на стол, или на подлокотники, как вам удобно. И сейчас мы начинаем работу по сжиганию в самих себе того, что нам мешает. Всего того, что находится очень глубоко. И иногда мы можем даже не знать об этом, что оно у нас есть. И сейчас мы все с вами находимся на нашей виртуальной поляне, большой зеленой, с замечательной мягкой зеленой травой. И многим эта поляна знакома. Но сейчас над головой не яркое солнце и синее небо, а огромная мерцающая вселенная. И мириады звезд смотрят на вас так же, как вы смотрите на них. И все вместе в центре этой поляны
мы сооружаем большой костер. Это будет огонь очищения и обновления. И он испепелит все, что больше нам не нужно. И больше не согласуется с нами и с нашей великой истиной. И сейчас все мы мысленно тянемся кверху. Кому хочется поднять руки, поднимайте руки. И попросим в этот таинственный вечер свет звезд прийти к нам. И каждый из нас ловит этот замечательный свет и притягивает его к этому костру. Чтобы наш костер был исключительно ярким, жарким. И чтобы сегодня свершились наши желания. И по мере того, как разгорается наш костер, мы начинаем складывать в него, в его замечательное обновляющее пламя, все то, что нам больше не нужно, все то, что нас тормозит, все то, что нам препятствует, отношения, которые не дают нам больше любви и поддержки, старые отжившие установки, въевшиеся в кожу и в сердце привычки и ограничения, мешающие мнению окружающих, заниженные самооценки, обиды, печали. Мы тщательно перетряхиваем все, что является нашим багажом по жизни, по карьере, по отношениям. И это уникальная возможность по-настоящему вычистить кладовые нашей жизни и нашей личности. И мы несем в наш костер все наши отжившие философии, все наши страхи, неработающие духовные практики и обрывки знаний, сомнения, компромиссы, слухи и сплетни, конфликты и обиды. И как только все это относится в костер, и мы видим, как вспыхивает каждая из наших бывших вещей, мы зрительно представляем, как каждая вещь из этого костра оказывается в том месте или у того человека, где она может принести реальную пользу, где она действительно может помочь, где она действительно кому-то может спасти жизнь или дать возможность роста. Оглянитесь вокруг себя еще раз.
Оглянитесь вокруг себя. Загляните внутрь собственной души. И если еще что-то осталось, то с любовью положите это в костер. И почувствуйте легкость от того, что теперь это не ваше. И теперь мы складываем в костер все то, что требует завершения. Это могут быть нерешенные проблемы, обязательства перед людьми или перед вашими семьями, какие-то долги по работе, перед общением с близкими. Это могут быть ваши ученические процессы, ваши дипломы, кандидатские, докторские. Любая работа, которая требует усилия, чтобы ее завершить. Обучающие или профессиональные курсы, это интернет-программа, все что угодно, все, что вы начали и бросили. Деловые проекты, вопросы собственности, вопросы недвижимости, финансовые долги, кредиты. Все, что требует разрешения, но пока не получает вашего достойного внимания. Все в костер. Потому что пока это все мешает нам слиться с высшей гармонией и жить в нашей замечательной реальности. И мы смотрим, как все это падает в наш костер и приходит к успешному завершению. Мы представляем каждый успешный шаг к завершению наших дел. И как только наши дела успешно завершаются, мы представляем, как мы делаем шаг к великой свободе. И теперь, когда наш костер разгорается практически до неба, мы бросаем в этот костер совершенно безжалостно, с легкостью, слезами, все свои эмоции, которые нас мучают и душат, которые не дают нам дышать, которые не дают нам слышать и слушать, которые мешают нашей интуиции, нашему внутреннему «я», разговаривать с нами на одном языке. Все наши влюбленности, которые разбивали и разбили наши сердца, все наши непонятные и незавершенные отношения или отношения, закончившиеся обидами, или чувства и влюбленности, которые разбили мы сами. И в этот же костер двумя руками мы тащим все наши разочарования и сердечную тоску, и предательство, и безответную любовь, и укоренившееся и ставшее таким родным из-за всего этого жуткое чувство одиночества. Это самый тяжелый груз, самый родной, самый привычный. Берем его двумя руками и без жалости кладем в костер. Мы смотрим глубже в наши эмоции и складываем в костер, складываем, не жалеем всю нашу старую боль,
спрятанную в самых-самых глубинах нашей души. Всю в огонь. И протягивая руки к этому пламени, которое почему-то не жжет наши пальцы, а приятно их согревает, мы прощаем всех тех, кто когда-либо ранил нашу душу. И что важнее всего, мы прощаем себя. И мы берем все старые эмоции, все, что нам сейчас удалось раскопать, и целым ворохом тащим в костер и смотрим, как весело играет на них пламя, как оно разгорается, как с треском улетают в небо и вверх все наши беды, превращаясь в тепло и в искры. Наша болезненная эмоция, все наши обиды, все наши разбитые мечты и нереализованные планы. Собираем по крупицам, по каждой веточке все, что находим. В большой-большой сноп. И с глубокой благодарностью за все, чему они нас научили, помещаем их в самый центр костра и смотрим, как пламя охватывает их. Наше сердце очищается, наша душа очищается. Наша память, внимание, настроение, сознание приходят в радость от увиденного. И мы протягиваем к огню руки глубже, глубже. И позволяем пламени всего нашего пережитого прошлого согреть нас. Продолжаем подкладывать в костер все наши обещания и обеты. Все то, что когда-то мы волей или неволей, сознательно и бессознательно обещали кому-то. И, конечно же, не выполнили. С самого первого появления нас на этой земле, нашего первого воплощения и до настоящего момента. И мы бросаем в костер все наши старые роли. Роли, которые нам сегодня не нужны. Матери, отца, брата, сестры, ребенка, мужа, жены, любовника, любовницы, учителя и целителя, специалиста, кандидата наук, мастера обучения, тренера. Нам все сегодня это не нужно. Это проявленные личности. Это отдельные наши «я», которые нам мешают. Это наши маски, которые надо периодически снимать. И в этот же костер мы кладем все наши идеологические проблемы, которые не стыкуются и не вяжутся с нами. Религии, с которыми мы не согласны. Догмы, которые нам противоречат. Ценности и убеждения, которые нам навязаны, но которые по сути не наши. И заодно туда же в костер охапками тащим все наши божественные миссии, все наше звездное воинство, все наши придуманные крылья, нимбы вокруг головы. И мнение о собственной значимости и величии. Все в костер. И туда же тащим
А она все сопротивляется, и сопротивляется, мы тащим нашу собственную личность. У личности есть личная сила, и она сопротивляется, она не хочет очищаться. Она считает себя совершенством, непоколебимым, авторитетным, не требующим никакого роста и оценки. И именно она мешает нам достичь истинных целей, ощущения собственной значимости и ощущения собственного совершенства. И только через это мы можем достичь изобилия в любом моменте. Всю силу личности мы также двумя руками тащим в костер. И смотрим, как пламя благодарно принимает эту жертву, принимает нашу гордыню, вместе со слезами, с жалостью к самим себе, нежеланием что-то делать, нежеланием расти. Весь этот огромный список противоречий, который в нас есть, мы несем в костер. И если почему-то кто-то из нас пока не хочет расстаться с этим огромным жизненным багажом, то посмотрите внимательно, что вам мешает. За что вы так держитесь руками, что вам ценно. И задайте себе вопрос, если это так ценно, то почему оно не помогло вам раньше? И почему сегодня вы находитесь здесь, рядом с этим костром? И это может вам многое рассказать о самих себе и показать те зацепки, которые прочно связывают вас с вашим прошлым. И если что-то продолжает вас держать, и от какой-то вещи вы до сих пор не можете освободиться, ничего. Просто ждите момента, когда это сможет произойти легко. И вот когда мы все, сидящие в этой комнате, свалили в костер всю эту кучу ролей, обид, дипломов ненужных обязательств, отношений, обязанностей, мании величия, предназначений, миссий. Почувствуйте, насколько вам стало легче. И посмотрите. Справа и слева от вас сидят такие же голые люди, как и мы с вами. Голые, потому что на них нет наслоений, блестящих фантиков и оберток, в которые мы все пытаемся себя тщательно упаковать время от времени. И нам не холодно. Нам тепло от того пламени, которое мы зажгли собственным сердцем. И теперь нам надо сложить в этот костер все то, что мы хотели бы сохранить, улучшить и обновить. Это те качества, которые нам нравятся в себе больше всего. Это то, чем мы гордимся, то, чему мы рады. Это наши навыки, наши отточенные привычки, наши безусловные компетенции и замечательные способности, наши крепкие и непоколебимые убеждения, нашу духовность, нашу религиозную веру, наши крепкие отношения, карьеру, семью, наших домашних любимцев. И всю собственность, которая у нас есть, мы также несем в костер. Дома, машины, одежду,
обстановка квартир. Все, что у нас есть и что нам хотелось бы сохранить и обновить. И в этот же костер мы кладем свое имя, звание, фамилии, принадлежности к родам. И теперь наш костер разгорается новым замечательным пламенем из всего самого лучшего, что у нас есть. И вы смотрите, как все самое лучшее, что у нас есть, наливается новыми красками, начинает сиять новыми гранями и цветами. Старые дыры рубцуются, трещины исчезают сами собой. Укрепляется здоровье и совершенствуются навыки. Улучшается настроение и отношение к делу. И все самое лучшее наше становится еще более лучшим и более нашим. Потому что все самое прекрасное, все, что мы любим, все, что мы ценим, должно очищаться и совершаться во имя того, чтобы оно приносило благо. Все в этой жизни требует ухода, включая собственное имя. Вы давно чистили собственное имя? Сейчас подходящий случай. От сплетен, от разговоров за спиной, от неприятных чужих мнений, чтобы ваше имя гордо шло, расправив плечи, не оглядываясь назад и не прислушиваясь к шепоту за спиной. Сложите в костер ваше имя. Позвольте ему сиять ярче. И позвольте всему чуждому и наслоенному облететь с него, как пепел. И бриллиантовые грани вашего имени, непоколебимого, твердого и честного, пусть сияют всеми красками. И теперь, когда мы сидим, действительно практически голые, мужчины, женщины, перед этим чудо-костром, казалось бы, уже ничего нельзя в этот костер положить. Однако это не совсем так. Мы забыли о самих себе. И уже если мы сегодня решили почистить огнем нашу Вселенную и наше пространство, полностью очистить светом костра наше окружение, то должны сделать это полностью. И теперь каждый из нас шагает в этот костер, в это теплое пламя, которое нас согревает, ласково обнимая языками пламени. Его разноцветные всполохи залечивают раны на теле, в душе, на сердце, согревая теплом и искрами Вселенной. И в том месте, где когда-то были рваные кровоточивые дыры, на спине, на груди, на руках, на других частях тела, образуются маленькие, еле приметные шрамики, как напоминание о том, что было. Но скоро исчезнут и они. Почувствуйте это очистительное лечебное свойство костра. Позвольте себе подольше почувствовать этот момент.
когда пламя добирается до самой нашей сути. Мы понимаем, что действительно нам больше нечего терять, потому что все, что нужно, сгорело. А все, что должно жить дальше, очистилось и сияет новыми красками, с новой силой и радостью созидания. И каждый про себя мысленно произносит «Гори, гори ясно, чтобы не погасло». И пусть костер горит. Потому что ничто это больше, чем ничто. И костер постепенно начинает медленно угасать. И когда он погаснет совсем до последних искр, мы позволим себе замечательное ощущение быть ничем и ничем не обладать. Мы превратимся в искры света, и мысленно улетим в небо. Позвольте себе как можно дольше оставаться открытыми и распахнутыми настежь. И все, что нам должно принадлежать, найдет нас само. Оставайтесь свободными. Оставайтесь новыми. Все лучшее у нас впереди.